Здравствуйте, уважаемые подписчики, как с вами Анвар. У нас очередной объект такая попался. Паук. Теперь паук появился на Меликайте 30 корпус 1. Хочу показать и рассказать. Погнали! Уважаемые подписчики, это не наш объект, это объект. Я полгода назад в этой квартире был на замере, с заказчиком мы вроде бы договорились, и он потерялся. Нашел какой-то подрядчиков, опять он к нам вернулся, чтобы все-таки мы сделали этот ремонт. Он позвал на эту квартиру, я просто здесь чуть-чуть, как есть говорят, извините за выражение. Смотрите, здесь куча провода, куча гофра, куча материалов потрачено. В районе где-то 400-500 тысяч здесь потрачено деньги. В общей сложности материалом, что они потратили здесь, где-то в районе 500 тысяч они потеряли здесь. Ну что, давайте рассказываем. Электрика. Смотрите, пытались электрика делать. Я здесь не могу честно полностью разобраться, как правильно сделано все. Весь перехлёст, раз коробка, два коробка. И здесь тоже с одного коробка, раз, два, три, четыре, пять получается провода. Земля вообще не подключена, вот она получается. Остальные как. Вот теперь смотрите. Провода 0,75 подключаем к включателям. Это 0,75 провода, это на освещение, это 12 вольтового подключаем именно подсветки. Не так, они 220 подключают, вот сюда пытались проштробить и подключить. Вот в этой коробке, если видно, смотрите, вот эта коробка, раскрутка вообще слегка сделана, хотя бы надо раскрутка сантиметров по 3-4 сантиметров, а у них вот она, раскрутка вообще сделана ужасно. Это мина, которая когда-нибудь взорвется и пожар, все, это очень опасно. Так что не надо рисковать именно инженеркой или электрикой, сантехникой. Сейчас сантехнику заодно покажем. И здесь по проекту должна быть такая красивая квартира, проект я знаю. Это не наш проект, я не буду показывать, полностью сделаем ремонт, я вам покажу потом это конца ремонта. В любом случае сейчас будет наша электрика, наша сантехника, черновой этап полностью заканчиваем, сделаем обзор еще раз полностью. Смотрите, как идет. Вот здесь еще одна коробка. В этом месте. Скрутка вообще не знаю, не запаяна, ни изолента, ничего нету. Это все, не знаю, как сделано. В этом месте вот она. Все полностью, это же опасно. Вот коробка. Тоже никакие изоленты, не распаяны, ничего не надо. Раз, два, три, четыре получается, провода с него уходят непонятно куда. Вот для кондера должен быть по идее вообще отдельно. Полностью надо было переделывать. Эта резинка не знаю для чего, по проекту интересная квартира. С одного коробка тоже выходит раз, два, три, 4 провода. Вот это не знаю. Вот это, наверное, скорее всего, подсветка должна быть по периметру, который парящая подсветка. Стены выровнены здесь так, мы контрольно, конечно, проверим. Электрика здесь в ужасном состоянии. Давайте дальше покажем. Тоже коробка. Никакой изолента, ни распайка, все здесь вот таким видом оставили открыто. Один кондер, тоже надо будет переделывать, кондер должен быть полностью отдельно. Даже стаканчики здесь как-то криво, по идее должно быть ровно. Ладно, это мелочи. Дальше, вот смотрите, вот эта коробка, вот разберитесь, что такое. Вообще не знаю. Не подключено вообще что-то.
Блин. Раз, два, три, четыре. Вот можно было сделать здесь один коробка и все как бы аккуратно как-то соединить. Здесь тоже. Вот она. Хоть здесь изолента есть даже. Вот для кондера, я всегда говорю, кондер должен быть отдельные провода, отдельный автомат. Вот начинаем от электрошка до вот сюда, сантиметров 60 запас, отдельные провода, отдельно автомат. Ни в коем случае вот так не надо делать. Полностью электрика мы здесь переделываем. Даже сейчас даже не буду попрозванивать, который куда. Давайте на кухне посмотрим сейчас с вами. Вот в этом месте должно быть остров. В этом месте должен быть остров. Вот она провода. Как-то проходит, не знаю, как непонятно. Вот отсюда вот так. Опять коробка не изолента, ничего абсолютно открыто. Все полностью криво-косые. А в этом месте опять коробка у нас не запаяна, не изолирована, все. И вот все. Вот в этом месте тоже полностью не изоляция, ничего нету, не распаяно. Вот это не знаю для чего. Вот она. Вот смотрите, вот эта коробка, а это пытались подключить отсюда включатель. Это 0,75 провода. Какой дурак сюда пытались на включатель. Это же слабо, 0,75 провода. Это, опять же повторяю, 0,75 это только 12 вольтовый подключается. Заходим в кладовку. Заходим сюда, кладовка. По идее должно быть, вот она, здесь электрошит. Не знаю, здесь всего 12 места как бы электрошит. Здесь должно быть 34 места. Раз, два, три штучки полностью забито автоматом. Вот этот кишечник, как сейчас разбирать полностью, я не знаю даже. Ну, я точно не буду разбираться, это все снимаем, все полностью заново делаем. С него возьмем какой-то, может, годные провода, остальные все в мусор. Здесь должно быть раз, два, три электрошит. Первая силовые, вторая слаботочки, третья должно быть от Wi-Fi, чтобы нормально было. Здесь вообще в одной провода должно быть десятка. Я что-то с заказчиком разговаривал, десятка, они как-то согласовали с застройщиком. По идее, десятка должна быть во всей квартире. Ну, я здесь десятка не вижу, здесь вижу только 3 на 6, 3 на 4, 3 на 2,5. Так, по поводу сантехники очень здесь интересно. Вот этот компенсатор должно быть наверху. Как они туда перенести, получается, кто разрешил им так делать? Интересно, очень интересно. Они стоят, перепаяли. Сейчас я покажу, как они перепаяли. Вот видите, как она запаяна. Это просто бомба. Взорвется когда-нибудь. Вот она. И здесь кран Bugatti, косой фильтр. А в этом месте у нас тоже запаяно. Вот этот кран полностью надо отсюда удалить. Вот она сделана. Это полотенцесушитель у нас. Полотенцесушитель водяной вообще как бы мы сейчас не ставим и в любом случае отсюда удаляем. Вот теперь встраиваемый смеситель. Встраиваемый смеситель. Смотрите. Сейчас буду рассказывать, показывать. Они, конечно, хорошо, что запенены. Посмотрите, в этом месте только мы с вами поставим стык. Раз, два, три, четыре. С одной стороны, с другой. Раз, два, три, четыре, 8 стык. 8 стык. Так не делается, это встраиваемый кран. Вот она. Здесь вот эта муфта, это нельзя ни в коем случае здесь оставить. Это все полностью удаление. Полипропилена, не знаю, это все полностью как-то сделано. По-хамски отношения в канализация. Здесь, по идее, по проекту должно быть душевое ограждение, или не знаю, 40-я, должно быть 50-я.
Если ванна 50, да не важно, хоть душевое ограждение, хоть ванна, и должно быть, здесь позволяет стена, и можно было сделать 50. А нет, здесь у нас бетон, поэтому они сделали 40. Короче, сантехники полностью переделывать, а вот эта бочка, я не знаю, как они повешали, потому что сзади труба, они что, походу, трубу повешали, или что-то, не знаю даже. Как наполняет воду, сразу пойдет это все. Большой такой водонагреватель, по идее, надо было здесь проточно установить. Фильтра все полностью заляпано, грязно все. Ладно, это первый санузел. Давайте мы посмотрим с вами второй. Вторая маленькая санузел, унитаз должен быть здесь. Здесь мойка. Вот эта штукатурка уже как сделана, штукатурена сантиметров, вот поверить нет, сантиметров 8. Она уже все потрескался, все полностью. Это все надо будет снимать. Штукатурку надо будет в любом случае снимать. Вот теперь смотрите, гигиенический душ, как они закрепили. Ну, как можно это так сделать, я не знаю, на профиль. На профиль можно сделать. У него стойка еще здесь, вот такая красивая стойка. Так, вот этот гигиенический душ тоже надо будет переделывать, они как-то сделали. Посмотрите, все обрезано, обкусано, все. Вот это полипропилен, сколько соединений здесь, тройники. Короче, полностью сантехнику надо будет переделывать здесь. Вот это запенено. 33 стыков. Это полик. Отсюда полностью удаление. Вот кухня тоже труба полипропилена. Скорее всего, мойка холодная, горячая и посудомойка. А тут же рядом розетка. Ну, пойдет нормально, как раз вода попадает. Это есть замыкание. Могли бы здесь либо вот сюда повыше от воды. А им подойдет так. По поводу балкона самое прикольно. Сделана стяжку, сверху положено теплый кабельная. По идее, такие провода сначала делается теплый пол и сверху заливается стяжку сантиметров 2-3. А здесь они делали наоборот. Залили стяжку и постелили теплый пол. Они хотели на него плиткой положить. Кто понимает, пишите мне в комментариях, можно разве так делать? Я не знаю, вот как так, сейчас плиткой положим раствором, на что она держится долго, на что она схватится. Она по идее на бетон уже клеится плитка. На бетон даже не грунтуешь, она толком не клеится даже. А здесь они пытались на фольга. Вот на фольга приклеить. Как? Они вот так делают, наверное, вырезают, потом плиткой клеить. Или как, что-то я не могу понять. По идее делается этот кабельная, не сетка, которая кабельная, теплый пол. Сначала ложится полностью, заливается стяжкой 2-3 сантиметра сверху плитка. Которая сеточная есть, готова сразу, можно на него уже плиткой положить. А здесь фольга и плитка, раствор, как она будет контачить, я не знаю, как она будет схватиться на фольга. Походили здесь уже, этот провод, наверное, уже испортился, даже надо проверить, я не знаю как. Но, скорее всего, это все полностью снимаем, делаем, грунтуем нормальные провода и будем после этого только плитку ложить. Здесь то же самое, наверное, лаком обработается, это кирпич и все. Вроде бы мы все показали, уважаемые подписчики. Смотрите и цените, и сравнивать, есть чем сравнивать и наша работа, и как сделано другие подрядчики. Как бы перед чем подбирать бригада, которая, чтобы вам делали ремонт полностью, никогда не ошибайтесь, никогда не торопитесь. Вот эта квартира сейчас, им обошлось, грубо сказать, 500 с лишним. Тот было 700, а здесь 500.
Хорошо, что они как бы мало оплатили. У нас так точно такая же была видео, они оплатили 700 тысяч, грубо сказать, а здесь они 500 оплатили. И нервы потеряли, сколько, грубо сказать. А в ремонте самое дорогое, это нервные клетки, грубо сказать. И время, и вот это все полностью. Поэтому перед чем подбирать мастеров, тщательно посмотрите и, как бы, не знаю, работа их, и после этого только соглашайтесь. Вот сейчас полностью вот это хлам, просто взяли деньги, выкинули в мусор. Вот это все полностью, сейчас будет полный монтаж, демонтаж, и заново покупаем провода, заново покупаем, грубо сказать, штукатурку сейчас будем проштробить, все заново будем делать, переделывать. Это время, во-первых. Во-вторых, это все материалы, деньги. Ну, как бы судить вам. Ну все тогда, показали все, всем пока, всем до свидания, пишите в комментариях, ставьте лайк, нажмите колокольчик, чтобы первый выпуск видео уведомления, что вы получили, и смотрите, поддерживайте, всем пока.